Традиционный Олимпийский день, проводимый ежегодно Национальным Олимпийским комитетом, стартовал на площади Великого национального собрания. В рамках мероприятия состоялся забег, показательные выступления спортсменов и товарищеский матч между политиками и артистами. В эту субботу на площади Великого национального собрания прошел большой спортивный праздник Олимпик Фест 2014. Тысячи любителей спорта приняли участие в традиционном Олимпийском забеге на три с половиной километра по центральным улицам города. В забеге приняли участие спортсмены, учащиеся школ, лицеев, колледжей, артисты, политики, ветераны и все желающие. Олимпийский фестиваль, который мы организуем уже 23-й год подряд. Раньше это был Олимпийский день у нас. В этом году у нас намного больше видов спорта здесь присутствует на площади и намного больше участников, чем в предыдущие годы. В этом году помимо футбола, тенниса, бокса, тэквондо, баскетбола и легкой атлетики, все желающие могли попробовать себя в метании ножа, стрельбе из пистолета, а также познакомиться с национальной борьбой. История такая, что мы вообще спортсмены преподаем не только как в духовную часть, но и в спортивную часть. И когда Олимпийский комитет пригласил и предложил нам участвовать в этом мероприятии, потому что национальная федерация карате-дзюдо ВКФ является и признана Олимпийским международным комитетом, мы сразу согласились на это мероприятие, потому что это общий праздник для всех детей, молодежи, старых, взрослых, нету пенсионного возраста для спорта. Мероприятие проводится для популяризации здорового образа жизни, привлечения к занятиям физкультурой людей всех возрастов. Праздник получился на, на, на высшем уровне. Я, например, председатель клуба Любитель Бега, у меня за спиной 220, 229 тысяч километров. Я пробежал за свою спортивную жизнь. Но я имею в виду. Я рад. Душа, душа горит, когда вот вижу столько участников. Это хорошо, за здоровый образ жизни. Решила участвовать, потому что это что-то очень необычное, интересное и для общего разнообразия. Просто было интересно, что это такое. И спорт, я особо не спортивная, но я очень уважаю тех людей, кто занимается спортом, особенно добиваются чего-то большего в спорте. Это очень здорово. Для меня спорт ⁇ это жизнь, это однозначно, поэтому я здесь нахожусь. А мы хотим, чтобы люди ознакомились с теми организациями, которые пропагандируют спорт в нашей стране. Здоровым будешь, все добудешь, гласит народная мудрость, с которой нельзя не согласиться. Забота о своем здоровье – это долг и обязанность каждого человека. Заботясь о здоровье, мы думаем о своем физическом и душевном состоянии. Стройная, подтянутая фигура, общий тонус организма, тренировка сердечно-сосудистой и дыхательной системы – все это дает нам возможность не только вести здоровый образ жизни, но и обеспечить себе работоспособность на долгие годы.